Я подозреваю, мне пришла самая долгожданная посылка. Гадалки не ходи, я подозреваю, что здесь та клавиатура, которую я заказывал кота в мешке, но name клавиатура, которая позиционируется как премиум класс, и у нее все-таки есть имя. Это 7 Case, даже такая вот блестяшка, да, ТВ 1867, позиционируется как премиум клавиатура, и сейчас мы посмотрим, что в ней такого премиум. Пока что я вижу коробкой, будто играли в футбол. Нам обещают Bluetooth 5.0, 2000 батарейка, которая держит 8 часов, и, собственно, у нее разные цвета бывают, она бывает черная была дороже, бывает два вида подсветки, красный и голубой, хотя на американских сайтах там она за 380 баксов продается, и там она разноцветная RGB. Я же за нее отдал 4995 рублей, но на Али она есть и за 7, и за 10. Я кое-как нашел такую цену, и, соответственно, я рад, что вижу, что все оригинально, что действительно дорого-богато, все премиум. Кабель у нее вот этот вот прикольный махровый 1,7 метров, ну и Bluetooth 5.0, упаковка хорошая. Собственно, давайте посмотрим, как выглядит это чудо. Вау, вау, вау. Это действительно кайф. В смысле, это действительно вообще просто супер. Супер. Станет украшением интерьера любого ретро-дрочера, такого как я. Здесь переключается подсветка, здесь регулируется яркость подсветки, а здесь регулируется громкость музыки. Сюда вставляется планшетник какой-нибудь, клавиши звучат. В моей жизни впервые механика. Так, здесь батарейка запаяна или вставлена, да, свежая клавиатура, произведенная в этом году, то есть это новый товар, переключение между Mac и Windows и между Bluetooth и USB. Давайте включим Bluetooth и посмотрим, как 8 часов будет пахать эта клавиатура. Поиграемся с подсветкой, посмотрим, что у нее по подсветке. Жалко, что только английские клавиши, придется покупать русские наклейки, здесь нет русской раскладки. Я, конечно, печатаю с закрытыми глазами, но, знаете ли, как-то не очень-то прикольно. Радует, что у нее, если по шнуру она и питается без батареек от компа напрямую, то питается по Type-C. Это круто.